Мы в обувном магазине. Здесь все кожаное. Здесь это все ручной. Ну, вообще классное все. Такие классные сапожки. Классные. Здесь такие же кожаные сандали есть. Сейчас покажу вам. Греческие. Греческие сандали. Вот такие есть. Это вот магазин, где делают где делают в Россию эти самые визы. Прям-прям вот, вот, магазин находится там, где делают визы в этих салонниках. Такие классные. Это все кожаное. Это все абсолютно кожаное. Это все такое красивое. И цены очень-очень хорошие. Вообще а классные. классные. Вот такие вот. Вот такие, смотрите, какие классные. Все это кожа, кожа, кожа. Все это сделано ручками, сапожки куртки кожаные. Смотрите, какая классная. Здесь пахнет кожей. Смотрите, какая как классная. Вот какие. Все кожаные, все красивые. Сумки кожаные, красивые. Смотрите, какая кожаная сумочка классная. Обалденная. Мужская здесь обувь. Вот это вот ботинки классные. Они, как сказать, дышат. И такие вот. Цены очень разные. Вот такие классные туфли на, на, на осень. Сандалики всякие. Вот. вот какая куртка красивая висит. Вообще классно. Она там с этими самыми фисюшками. Такая классненькая. Вот такая вот. Здесь такая вот курточка. Вон какие классные, смотрите, все это кожаное. Все это такие маленькие кожаные, детские, смотрите, какие для девчонок маленькие. Такие вот греческие сандали называются. Да, пиры, И думаю на Смотрю, Смотрю, магазин ну, смотрите какая классная куртка вообще обалденная автобуфа 300 евро вот эта куртка стоит она вот такая кожа. вот классная смотрите кожа вообще классная обалденная вот так здесь сделано вот, вообще, такая, вообще так классно сделано здесь вот. вот такие вот сапушки вот, здесь все. вот еще одна. Это уже другой стиль. Это уже мужской стиль с белой рубашкой. Здесь вот такие штучки. Вот этот Бусинки все сделано, все красиво. Сумочки. Вот видите, как люди шьют, делают все это кожаное. Классно, классно, классно. Вот такие вот. Вот так приезжайте сюда, кто делает визы, заходите в визовый центр салоников, кто девчонки приедет с России, мальчишки, кто, и покупайте здесь недорого, и тем более вообще классно. Обувь кожаная, хорошая. Ну все, вот хозяин сидит, пьет кофе и Я. Я сос. Они пьют кофе, здесь сидят. Ну все, вон хозяин пошел. Я. Я. Все сентябре. Так. Я сейчас... Все, пошлите. Классный магазин. Кто будет здесь, проходите сюда, в визовый центр. Спрашивайте, где здесь в Салониках визовый центр. Называется улица... Постулены удовольствия, то... До 2. До Деканиса 2. Вот. Вот этот магазин. Здесь выставочка такая их их, их работ. Прям вот написано, хирургитано. Очень классно, вообще классно сделано. Все, мы пошли дальше. Возвращаемся домой. Пошлите все. Встретимся попозже.